Всем привет, кто любит мохнатых чудовищ. Весна у нас на улице, начинаем сезон. И теперь остро встал вопрос о замене пыльцы, то есть белкового корма для семьи пчел. Потому что фундук наш отошел, и пчелы на нем не успели набраться пыльцы. В результате этот вопрос возник не только у меня, чем эту самую пыльцу, которую не добрали, теперь заменить. И это, надо сказать, вопрос очень важный на самом деле. Лучше, конечно, если бы он никогда не поднимался, но бывают вот такие ситуации, когда без него никак. Ну, нету пыльцы в природе, хоть плачь, а кормить пчел белком все равно надо. И первое, что надо отметить, что пыльцу свежую не заменит ничего, потому что свежая пыльца – это не только белок, это еще и минералы и витамины для пчел. И как мы все знаем, пчелы пыльцу впрок не заготавливают. Они ее приносят ровно столько, сколько им надо для выращивания расплода на ближайшее время. Потому что пыльца – это не тот продукт, который можно хранить долго. Пчелы создания не глупые, они хоть и мохнатые, но точно не глупые. И пыльцу впрок не заготавливают, потому что пыльца нужна свежая. И это очень больное место в самом нашем пчеловодстве. Это одно из самых больных мест, потому что свежую пыльцу заменить полноценно невозможно ничем. Пока еще не придумали такого заменителя. Ну, раз уж так случилась такая ситуация, значит, сегодня будем разговаривать все-таки хоть и не о полноценных, но о заменителях. И первым, самым основным заменителем это есть что? Это есть перга. Что такое перга? Это та же самая пыльца, но законсервированная аминокислотами, которые содержатся в меде. Но при этом пыльца законсервированная теряет свои свойства. Но тем не менее, на сегодняшний день она остается одним из лучших заменителей свежей пыльцы. Поэтому, если у вас часто весной повторяется подобная история, когда пчелы остаются без пыльцы, то вам пыльцу или пергу надо заготавливать еще с осени. Можно заготавливать сухую пыльцу, можно заготавливать рамки с пергой, но тут тоже есть такая проблема, потому что перга, для того, чтобы ее в рамках хранить, требует определенных условий хранения, определенной влажности, определенной температуры, потому что перга имеет свойство очень быстро плесневеть, и тогда она становится непригодной для использования. Сухая пыльца – то же самое, при хранении теряет свои питательные и полезные свойства. Поэтому, если выбирать между двумя видами пыльцы законсервированной, то есть пергой, и просто сухой пыльцой, то лучше предпочтение отдать все-таки перге, потому что она законсервирована аминокислотами, и она сохраняет больше питательных полезных веществ. Это было первое место, а на втором месте идут сухие дрожжи. Хотя по своим качествам, как белковый корм, они в 2 раза хуже, чем перга. Когда некуда деваться, дрожжи могут нам помочь. Третье место – это всякого рода вида сухое молоко в разных сочетаниях, в разных видах. Просто сухое молоко, просто сухие сливки, детские питания, которые сделаны на сухом молоке. Питание белковое для спортсменов тоже прекрасно подходит, хотя и стоит очень недешево. А пыльцы пчелам надо много, потому что за сезон пчелиная семья, хорошая такая пчелиная семья, сильная, мощная, расходует около 50 килограмм. Ну, понятное дело, что весной она расходует меньше, но математика очень простая. Для того, чтобы выкормить 2 рамки расплода, нужна 1 рамка пыльцы. То есть расход, как видите, очень и очень таки немаленький. Поэтому закормка сухим молоком или детским питанием очень дорогое таки удовольствие. Поэтому, понятное дело, все ищут более дешевые заменители и более доступные. И вот следующим по качеству, уже немножко ниже, чем дрожжи и сухое молоко, идут, как ни странно, куриные яйца. Да, в любом виде, особенно ценный яичный желток, потому что белок не такой уже для этого дела и ценный. По своей ценности куриные яйца в 10 раз хуже, чем перга, но тем не менее, как заменитель тоже можно применять. Опять же, это не дешево, опять же, проблема в хранении этих самых яиц. И приходим мы ко всякого рода муке. Это сейчас основной заменитель, который используется пчеловодами. Мука может быть различная, любая. Мука, которая содержит в себе протеин, подходит, но проблема, как всегда, кроется в деталях. А деталь состоит в том, что на муке как раз-таки пчелы наименьше всего выращивают расплода. И если у пчел кроме муки больше ничего нету, то и расплода тоже, к сожалению, не будет. Мука не поможет. То есть расплода больше не станет, и смысл кормить пчел мукой, соответственно, пропадает.
Подкормка мукой эффективна только тогда, если у пчел есть хотя бы какой-то минимальный принос свежей пыльцы. Тогда от муки есть действительно какой-то положительный эффект. Если просто кормить мукой, толку не будет. К муке надо еще либо пыльца, либо перга, либо что-то из основных заменителей. Так вот, мука – это вторичный заменитель, а все основные заменители первичные – то, что мы рассмотрели выше. Какая мука подходит лучше всего? Лучше всего подходит соевая мука. В ней больше всего белка, и этот белок больше всего и наилучше всего усваивается пчелами. Поэтому соевая мука на первом месте. У соевой муки очень маленькие клеточки, гораздо меньше, чем у других бобовых растений. Поэтому соя ранней весной незаменимая вещь. Дальше по иерархии ценностей, как белкового корма, у нас идут бобовые культуры, мука из них и кукуруза. Притом мука по своей ценности из них плюс-минус одинаковая. Мелкая горчица тоже подходит, черный перец тоже прекрасно подходит. Что категорически не подходит? Категорически не подходит мука из злаковых культур. То есть пшеница, рожь и все остальное злаковое не идет, потому что там белок все-таки есть. То есть есть протеин, но там очень много крахмала, и пчелы не могут его нормально переработать и усваивать. Поэтому мука из злаковых культур не годится, а толку от нее не будет. Очень часто весной можно замечать, как пчелы сидят на древесных опилках и чего-то там рыщут. Что они там могут искать, как вы думаете? А ищут они так называемый клей, который называется казеин. Есть такая штука, которая называется казеиновый клей, столярный клей. И вот эта вот казеиновая вещь, казеин, то есть для них тоже привлекательный. Поэтому, когда в природе ничего нету, пчелы ищут белок где угодно, даже роются в опилках. Потому что семья не может жить без белка категорически. Не то что выращивать расплод, она без него жить не может. Если у пчел полностью заберете белок, то семья погибнет меньше, чем через 100 дней. И сразу тут возникает вопрос, а эти 100 дней что они будут жрать? А вот эти 100 дней они будут жрать собственный белок, который накоплен у них в организме, то есть еще с осени. Эти пчелы, перезимовавшие, будут жить за счет внутренних ресурсов своего организма. Но так как ресурсы не безграничны, то менее чем через 100 дней, приблизительно 80-90 дней, и пчелы уходят на тот свет из-за белкового голодания. Это при том, что меду у них будет тьма. Но только на одном меде пчелы могут жить только при зимовке. А вот уже весной без белка пчелы ну никак жить не могут. Его надо немного, всего-то навсего 50 кг на целый сезон, хотя 50 кг это тоже немало. Это почти половина нормы меда на сезон. Так вот, что будет, если пчелы не получат белка ранней весной? На самом деле они растут все равно, они будут выращивать расплод. Но тут есть одно большое но. Во-первых, около 30% расплода собственного они съедят, то есть займутся моим любимым каннибализмом. Начнут кормить своих личинок за счет соседних личинок, то есть будут убивать собственных личинок и ихним белком кормить соседних. При этом расплод приобретает решетчатый вид, всем нам знакомый. В нашей местности это довольно-таки распространенное явление ранней весной. Я его наблюдаю лично довольно часто. Потому что у нас погода холодная, и они не успевают иногда взять пыльцы из фундука, как в этом году, который я им специально этот фундук посадил. А еще бывает, что они пыльцу взяли, начали выращивать расплод интенсивно, а тут трах-бак и опять дикий холод, и они никуда не летают. И вот в это время может возникнуть решетчатый расплод. Поэтому вот если у вас возникает такой расплод, пугаться не надо, потому что многие думают, что это негодная матка, потому что так в книжках написано. Так вот, если у вас решетчатый расплод, значит матка может быть и хорошая. Это не значит, что матка плохая, просто у вас недостаток белка в гнезде, что привело к каннибализму пчел. Поэтому не спешите менять маток, тем более, что весной их не на что менять, кроме как на запасных. Подождите немножко, посмотрите, как будет развиваться дальше ситуация, и может быть вполне она наладится. Вторая негативная сторона
этого дела, это то, что пчелы, которые рождаются при недостатке белкового корма, вырастают недолгоживущими. И вот если летом пчела живет в среднем 35 дней и погибает она не от того, что она состарилась, а из-за того, что у нее растрепались крылья и она больше не может летать, то вот пчелы ранней весной при выращивании при дефиците белка живут меньше 30 дней. И умирают они как раз таки от истощения организма при абсолютно целых крыльях. Можно сказать, умирают от износа организма, от старости. Старость приходит очень быстро. Поэтому белковое голодание семьи аукнется вам ровно через месяц. Когда вроде бы казалось, май месяц вот уже пришел, семья должна вырасти, начать роиться, а она начинает чахнуть на глазах и уменьшаться в размерах. И вместо того, чтобы получить дополнительные отводки или раи, я уже не говорю о том, что получите меда, вы получите охлявшие семьи, которые будут таять буквально на глазах. И будете искать причину болезни, почему так случилось. А причина была еще в начале весны: белковое голодание и неполноценные выращенные пчелы. Поэтому вот лично я всегда перестраховываюсь и в своих видео показываю, что если я вижу, что у меня на фундуке пчелы не сидят, как виноград, вот как гроздями, я раздаю соевую муку прямо в середину улья. Ну, не только в середину, еще даю им в тазике просто на территории пасеки. Некоторые пчелы летают брать эту муку в тазик, некоторые пчелы берут в середине улья. Ну, в основном соседские пчелы летают в тазик. Но я не жадный, пусть тоже берут, им тоже жрать чего-то надо. Меньше воровства будет на пасеке. То есть, куда бы пчелы у меня не сунулись, у них всегда есть соевая мука. То есть, заменитель. И у них нет ни единого шанса ее не найти. Потому что на самом деле вот этот каннибализм пчелиный очень страшная штука. Пчелиный каннибализм приносит очень и очень большой вред. Я уже с этим делом когда-то сталкивался, потому что погода у нас нынче поменялась, климат уже не такой, совершенно другой. Весна у нас теперь холодная. Раньше мы начинали сезон 8 марта, а теперь мы начинаем его в конце марта или начало апреля. И вот белковая подкормка теперь для нас это острый вопрос, очередная проблема и головная боль. Ну, это в нашей местности. Приходится изворачиваться разными способами и искать выход этого дела. Ну, а сегодня было такое видео. Кому понравилось, лайк, кому не понравилось, все равно лайк, потому что я очень жаден. И обязательно в комментариях передавайте привет моим мохнатющим чудовищам.